Нам навязали только страх, что религия состоит из запретов. Кто мы есть и для чего мы созданы? Аллах не такой, как люди. Аллах намного выше того, что мы имеем в своем представлении. То испытание, которое ты не пройдешь, это будет уроком для других. Его постигает благо, он что говорит? Альхамдулилля. Когда его постигает испытание, он говорит альхамдулилля. Что важнее, чистота сердца или соблюдение религиозных обрядов? Человек ставит себе высокую планку, а потом, когда он не достигает ее, он начинает выгорать. У меня не получилось, значит, я слабый человек. Аллах посылает мне какие-то сложности. Религия от нас не требует такой строгости, каких-то запретов, чтобы человек мучился. Наоборот, религия призвана сделать человека счастливым в обоих мирах. Ассаламу алейкум, Стас. Хош келдіңіз. Как у вас дела? Что нового у вас? Алейкум ассалям. По милости Аллаха все хорошо. Спасибо за приглашение. Добро пожаловать на наш подкаст «Сурадабыль». Он подготовлен общественным фондом Нур Мубарак. Сегодня фонд реализует масштабный проект строительства нового корпуса университета Нур Мубарак, который сможет принять до 10 тысяч студентов со всей Средней Азии. Здесь молодые сердца будут получать глубокие исламские знания, становиться носителями истины и будущим нашей уммы. Каждый из нас имеет возможность стать частью этого благого пути. Поддерживая строительство, мы вносим свой вклад в качественное образование грядущих поколений и оставляем после себя саваб, который будет продолжать приносить награду даже тогда, когда нас уже не будет. Это наследие, которое переживет нас и станет светом для других. Подробности и ссылку для садака вы найдете в описании. И сразу же давайте перейдем к вопросу от наших подписчиков. Первый очень интересный и актуальный, я думаю, в наше время. Почему со временем мы теряем вкус к поклонению? Да, очень хороший и актуальный вопрос. Сразу просто так сложно на него ответить, именно коротко не ответишь. Поэтому здесь, наверное, разделим этот вопрос, точнее ответ на подпункты. Первое, что хотелось бы сказать, каждой вещи нужна подпитка. Простой пример бытовой приведу. Чтобы человек достиг какого-то хорошего уровня или результата, он должен постоянно развивать себя. Вот посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, что бы ты ни делал, делай это наилучшим образом, в какой бы сфере ты ни был. Будь это религия или мирские дела. Вот представьте, я когда учился на юридическом факультете, это 2004 год, и у нас был учитель по римскому праву. Молодой парень, не намного старше нас, видать, после магистратуры начал сразу преподавать. Но от него чувствовалась, вот эта вот эрудиция, его знания, энергия. И когда мы спросили, как вообще так получилось, и он сказал, чтобы студент стал хорошим юристом или преподавателем, нужно постоянно работать над собой. Хороший студент – это тот, который ночами не спит. Понимаете? Чтобы ты завтра стал профессионалом своего дела. В любой сфере ты айтишник, ты инженер. Если ты не будешь уделять этому больше времени, заниматься собой, то ты от других не будешь ничем отличаться. А если ты чуть больше уделишь время, будешь развиваться, то завтра люди будут говорить о тебе, и ты будешь востребован. То же самое и происходит с нашим иманом, с нашей верой. Вот люди приходят на энтузиазме, Аллах открывает сердце, тебе все интересно, тебе охота донести до каждого человека. Но мы состоим из тела, обычного, там мясо, кости. И в какой-то определенный момент ему уже не так все это интересно. Почему? Потому что он не развивает себя, он не подпитывает себя ничем. А чтобы в этой рутине, в современной, сохранить свой иман, как я уже выше примеры приводил, как мы в дуне себя ведем, таким образом мы должны вести себя и в религии тоже. Что-то читать, узнавать что-то новое, какие-то хадисы. Вот я знаю человека, недели 2 назад с вопросом ко мне пришли в отдел фетв. Иман Мальсиреда, вот не знаю, что делать, на намаз еле встаю, иногда пропускаю. И я начал с того, вы какие суры читаете? Человек 7 лет намаз читает, всего 4 суры знает. Кириллица это, не на арабском. Понимаете? То есть человек не развивается, встал на одном месте. Даже не бывает такого, чтобы он стоял на одном месте, человек назад уходит обычно. Либо прогресс, либо регресс. Вся проблема в этом, поэтому подход такой вот комплексный нужен. Нет такой простой абракадабры, как повысить иман, как сохранить иман, что делать.
комплексный подход нужен. Как делали это наши праведные предшественники, как делали это наши ученые, Шакарим, Абай и так далее. И тоже аспект психологии тут есть. Нужно как бы всесторонне развиваться. Представьте, говорит, когда вы начинаете учиться, ну, за рулем ездить, Да. начинаете, только обучились вождению, как вы водите? Вы водите двумя руками. С трепетом. Да, вы боитесь нарушить или в кого-то въехать. Но со временем, когда у вас приходит опыт, вы расслабляетесь, откидываетесь назад. Да. Руль держите Одной только рукой, одной иногда рукой. без ремня даже человек Да. ездит. И эта халатность может привести к летальному исходу. Хороший Поэтому пример. нужно быть все время сосредоточенным. И то, о чем вы сказали, улучшаться в знаниях и улучшаться в поклонении. Устаз, следующий вопрос. Почему молодым людям чаще всего тяжело принять ислам как образ жизни? По моим как бы исследованиям, анализам, это происходит именно в последние годы, возможно, последние 10 лет даже. Почему это происходит? Очень много информации, да, вот информационный шум. И под вот этим всем давлением, информационным потоком, тренды, мода, различные тенденции, для некоторых молодых людей, к сожалению, как будто религия кажется чем-то отсталым, чем-то лишним и тем, то, что грузит. Понимаете, времени и так мало же. Представьте, 7 век, нету коммуникации, инфраструктуры такой, которая сейчас есть, интернета нет, и есть баракат во времени, да, сверх того. Сподвижники читают утреннюю молитву, остаются на аскары, зикры, там дуа делают, потом читают намаз, ишрах, духа, и смотришь их жизнь, там наполнена религией, потому что распорядок дня был другой в то время. В наше время что? С утра человек встает в 8, в 9 или пораньше даже, идет на работу, едет по пробкам, кто-то на автобусе, кто-то на своем автомобиле, кто-то на метро. Это все забирает энергию. Человек целый день находится на работе. Ну, реалии такие требования, нужно кормить семью и так далее. Вечером ты приходишь уже уставший, или студенты, да, вот касательно молодежи же вопрос. Целый день он в университете, либо работает где-то там. Пока вечером приходишь, ну, хорошо, если он кое-как еще успевает совершать свои основные молитвы. То есть не всегда остается времени на какие-то дополнительные дела религиозные, там, требовать знаний и так далее, заучивать Коран. Поэтому именно с этим тоже надо как-то считаться. Это же как современные реалии такие. Но несмотря на это нужно стараться, да, потому что религия — это важное дело. Это первое, вот то, что я примеры привел. Что нужно делать, как решать эту проблему? Кто бы что ни говорил, какие бы тренинги человек не проходил, в итоге он все равно возвращается к религии. В мечеть приходят очень богатые люди, у него есть все, ездит за границу, лечится в лучших клиниках Турции, Германии, Израиля. Но в один прекрасный день все равно, вот, как ученые же говорят, есть пустота в человеке, которую только вера заполнит, только религия. И эта пустота ничем другим не заполняется, и они приходят к нам. Ну, что делать? Вот кризис, суицидальные мысли начинаются, ничего не охота делать, депрессии и так далее. Даже люди такие высокообразованные, да, которые диссертацию там защищали в свое время, от которых есть польза обществу. А молодежь, тем более, она же неустойчивая, поэтому такие проблемы возникают. И третье, как мы уже говорили, информационный поток со всех сторон. Очень много разных лжепроповедников, которые доносят ислам. Да и наша вина, может быть, где-то есть, да, я тоже об этом говорю. Это нужно признать. Проповедники, идеологи, они доносят религию как ислам, что-то устрашающее, что-то запрещающее. И когда человек это видит, он говорит, ну зачем мне это надо? А мы должны ислам доносить в его истинном виде, красиво, как и полагалось. В мягкости, в красоте. Да, нравственно. Религия вам дает структуру. К примеру, вы утром встали на утренний намаз в 4 утра. Если после него не ложиться, то вы до выхода из дома закончите много дел. И книги прочитать, и аскары, и знания как по религии, так и в вашей основной деятельности. Элементарно 5-кратный намаз в день. У вас Аллах нам дает возможность напоминать, что кто мы есть и для чего мы созданы, чтобы наш курс не был сбит.
Да, на самом деле вы правы. Наша религия, она действительно структурирует жизнь, распорядок дня. Мы обычно подстраиваемся, да, под пятикратную молитву. И это мощная система, на самом деле, если прям серьезно, искренне к этому подходить. Можно привести какие примеры? Любую сферу взять, вот человек, чтобы быть здоровым, сильным, красивым, молодежь, они ходят в спортзал, да и старшее поколение тоже, кардио поддерживать и так далее, да? Потом правильное питание. Это все тоже система. То есть я веду к тому, что религия не состоит только из запретов, да, а есть конкретные правила, назовем их правилами. И в любой сфере тоже есть правила. Вот пошел в спортзал, дилетант, без тренера, если ты пошел, поднял штангу без разминки, то ты надорвешь спину, протрузии, грыжи обеспечены. Даже у приседания есть своя техника. То есть правила, понимаете? Это очень важно. Поэтому религия в первую очередь учит нас, как правильно жить. Не посредством запретов только, а именно посредством этих законов, норм и правил. В любой сфере это есть, и тем более в религиозной. Устаз, как среди всех этих религиозных предписаний не потеряться, и что важнее, чистота сердца или соблюдение религиозных обрядов? Тут как можно ответить? Чистота сердца или соблюдение религиозных обрядов нужно поменять на чистоту сердца и соблюдение религиозных обрядов. Разница большая, понимаете? Проблема когда возникает? Когда человек говорит, вот вера у меня в сердце, ну, как большинство людей, да? Все, достаточно мне этого. А есть вторая сторона. Человек совершает поклонение, очень много поклонений, может даже на хадж ездит. Но если с сердцем у него проблемы, да, нет никакой искренности, хушу, правильного представления, то это грош этому цена. Приведу аят, да, вот Всевышний Аллах говорит касательно курбана. Ни мясо их, ни кровь не постигает меня, но постигает то, что у вас в сердцах. Однако, то, что у нас в сердцах, посланник Аллаха как научил, саллаллаху алейхи вассалям, нас реализовывать? Делом показал. Да, то, что в сердце, ты показываешь делом. Поэтому лучше это баланс, да? Ахли сунна — это вера и дела. Поэтому, понимаете, приоритеты должны быть правильно расставлены, и человек должен знать, для чего он это делает. Потому что вот когда видишь людей на том же джума намазе, был случай у нас, закрыл дорогу, и автобус не может проехать большой, общественный транспорт. И все начинают ругаться, снимать его на камеру, а он приходит спокойно. Ну, по нему не видно, что он там чувствует вину, ответственность какую-то. Сел и уехал просто. Намаз ты для себя совершаешь. Да? Аллах за это вознаградит. Аллах приказал, ты выполняешь этот приказ. Но в первую очередь в этом польза для себя, потому что Аллах в Коране сказал: «Инна салата танха аниль фахшай валь мункар». Воистину молитва защищает от всех нехороших, предосудительных, мерзких вещей. То есть нужно смотреть, что стоит за этим намазом. Не сам намаз, намаз не самоцель, а что дальше стоит, что стоит за хаджем и так далее. И иногда таких людей видишь, думаешь, действительно, вот ради кого, ради чего он это делает? Ведь Аллах же это приказал. Нужно же это правильно, все эти нормы соблюдать. Понимаете, о чем я? Поэтому очень важно расставить приоритет. Вот ты делаешь это ради Аллаха, но в свою пользу. Поэтому от тебя не должно быть вреда другим. Устаз, такой вопрос. У каждого человека у нас в жизни есть личностные какие-то испытания. И что происходит с верой, когда эти испытания становятся сложнее? Что делать? Ну, Всевышний Аллах говорит же в Коране: «Халякаль маута валь хаята», создал эту жизнь и смерть, да, для того, чтобы испытать вас и посмотреть, кто из вас будет совершать хорошие, благие дела. То есть жизни без испытаний не бывает. Неважно, ты верующий человек, неверующий человек. То есть суннатуллах, закон Всевышнего на этой земле, что проблемы будут приходить, какие-то испытания. Но тут, забегая вперед, хотел бы сказать, что среди народа бытует ошибочное мнение, что Аллах наказывает меня за грехи. Это не всегда так. Почему? Вот посмотрите на жизнь пророков, праведников. Посланник Аллаха, мир ему, что говорит? Наиболее испытуемые — это пророки и праведники. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, если посмотреть на его жизнь, дети у него умирали, были проблемы,
да, очень, как бы люди против него вышли. Очень много испытаний, все это знают. Поэтому испытания не всегда за грехи приходят, как многие считают в наше время. Нет, Аллах не желает, чтобы ты был наказан за какие-то там ошибки. Всегда дверь тауба, она открыта. Самые лучшие из вас — это те, кто покаялся. Ат-таибу мина замби камаля замбаля. И тот, кто покаялся искренне, он подобен тому, кто не совершал этот грех. Поэтому, что бы мы ни делали, как бы мы этого не хотели, Всевышний Аллах говорит: мы вас создали, отправили посланников, и не думайте, что мы вас предоставим, оставив самим себе, да, на самотек. Вот есть такая теория, якобы Всевышний, да, там высшая сила все создает, а потом Вселенная сама по себе развивается. Нет, это не так на самом деле. Это было бы несправедливо со стороны Всевышнего. Поэтому что? Валякат баасна фи кулли уммати расуль ан ябуду Аллах ваджтанибут тагут. После того, как Аллах создал нас, отправляет посланников, чтобы они указывали нам правильный путь. Навигация. Да, это справедливо. И помимо этого будут какие-то испытания. Всевышний Аллах говорит: после всего этого мы испытаем вам страхом, потерей имущества, потерей близких и так далее. И самый лучший из вас в этот момент, те, кто скажут: «Инна лилляхи ва инна илейхи раджиун», мы от Аллаха и к Нему вернемся. Опять же, да, уповать на Него. Если ты не смог решить эту ситуацию, оставить это Аллаху, сделать сабр. Если ты можешь решить, по милости Аллаха, ты решаешь ее. Вот два варианта. Поэтому испытания, они в нашу же пользу. За этим лежит большая мудрость. Ты прошел испытание, ты достигнешь высокого духовного уровня, ты станешь сильнее, умнее и полезнее для этого общества. Не прошел испытания, ну, тоже ничего такого страшного, на все воля Аллаха, пройдешь другие испытания, иншаллах. Возможно. Да, это будет как бы возможность, как анализ сделать, да, рефлексия называется, пересмотреть, значит, возможно, это нужно было сделать. И ты уже будешь готов к другому. То есть, какое бы испытание ни пришло, Аллах не возлагает на человека сверх его возможностей. Ля юкаллифуллаху нафсан илля усаха. Аллах же справедлив, Он знает, вот Тимур, да, или Шон, он пройдет это испытание, Аллах дает только по нашему лимиту. Все, Он больше не даст. Или если проводить аналогию, уместно ли со спортом? Когда ты идешь в зал, тебе же нелегко, ты не лежишь на спине. Вот. Ты тягаешь большие веса, чтобы стать лучше. Это сложно, но зато Очень потом сложно. тебе это легко дается. И когда идешь в спортзал, по определенной методике ты начинаешь с тренером, там, с фитнес-консультантом прокачивать свое тело. И это требует очень много ресурсов, физических усилий, времени. Вот не каждый же может. Представьте, сейчас мы живем в такое время, когда нет баракатового времени. Мы ничего не успеваем практически, на самом деле. А человек берет и там, иногда через день, иногда в 3 дня один раз, иногда каждый день. Вот у меня в соседнем подъезде есть парень, я его каждый вечер вижу, весь в татуировках, но такой накачанный. И каждый вечер берет сумку, уходит. Здоровается со мной, если видится. Потом через 3 часа возвращается. Каждый день, представляете? Вот. Человек — это труд, усилия, чтобы достичь чего-то. А мы религиозные люди же, мы должны это понимать, тем более, да? Поэтому, чтобы чего-то достичь, это все приходит через труд, через испытание. Я вспомнил слова устазов. Если пришедшее испытание отдалило вас от Аллаха, это наказание. Если приблизило, это благо для тебя. Да, есть такая теория, но тут правильно подметить, возможно, это в твою же пользу, потому что есть аят в Коране, вот, да, где Всевышний Аллах дает предупреждение, что есть люди, которые всю жизнь грешат, хотя Аллах им напоминает, дает шанс исправиться, все, у них сердце уже очернело. Вот, в мире вы замечаете, когда люди подходят, спрашивают, вот, почему люди грешат, и Аллах их не наказывает, например. А это в Коране уже сказано, что есть такая категория, которые в открытую вышли против Создателя, против религии, против общества, и они уже себя богами считают, как фараон, допустим, да, и другие там Намруд. А фараон же говорит: «Ана роббукумул а'ля», я ваш Всевышний Господь, например. Своему народу он это говорит. И Аллах, несмотря на то, что дает отсрочку, что их сердца же запечатываются, и приходит день, когда Аллах прям по полной у них спросит в судный день:
Но несмотря на это, мы в Коране что видим? Что все равно Аллах отправляет Мусу и брата Харуна, говорит, идите, сделайте ему напоминание и проявляйте к ним мягкость. Понимаете? Поэтому какие-то испытания, если отдаляют, возможно, это предупреждение для тебя. Понимаете? Это здесь очень такой мудрый аспект лежит. Отдалился, значит, я в свое время что-то неправильно сделал, значит, нужно максимально какие-то причины взять и приблизиться уже к Аллаху. А так в целом, да, я с вами согласен. В нашем обществе есть такое понимание сейчас, как выгорание. Давайте разберем это в контексте ислама. И что делать людям, которые чувствуют, это частый комментарий, что на их дуа нет ответа. Это может привести, опять-таки, к выгоранию. Частый вопрос, можно сказать, в последнее время, особенно параллельно. Да, вот психологи тоже часто стали же использовать этот термин. Но в контексте ислама, если рассматривать, есть рецепт, есть на это ответ и в Коране, и в Сунне, и ученые это все объяснили. Первое, человек ставит себе высокую планку. Вот Всевышний Аллах в Коране говорит: бойтесь меня по мере ваших возможностей, да, в зависимости от вашего сердца. А посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: следуйте моей сунне как можете максимально. То есть то, что в ваших силах. Поэтому ошибка какая? Человек ставит себе высокую планку, а потом, когда он не достигает ее, он начинает выгорать. У меня не получилось, значит, я слабый человек. А потом вообще бывает отдаляется, да, не дай Аллах, от религии. Да, посланник Аллаха, мир ему, говорит: лучший гайбадат, лучшие поклонения, лучшие деяния — это те, которые совершаются хоть и мало, но регулярно. Вставай один раз на тахаджуд, 2 раката тебе хватит. Это более любимое Аллаху, чем человек каждый день читает, а потом раз срывается и вообще не совершает. Понимаете, проблема в чем? Это основная проблема, когда мы ставим слишком высокую планку для себя. В религии должна быть постепенность, шаг за шагом. Освоил один хадис. Вот Омар как делал? Выучил аят, он потом старается жить соответственно этому аяту. Хотя бы один день. Да, Аллах говорит же: помогайте, там, кормите бедных. Он идет, читает этот аят и идет кормить бедных, например. И второе, чтобы не выгорать, вот, любая система однотонная, она грузит человека. Также и в религии. Меняй суры в намазе. Поэтому чередовать нужно в делах поклонения, да? Как я выше приводил же пример, человек всего 4 суры знает. Конечно, будет выгорание. Поэтому очень интересно, ты выучишь какую-то суру новую. Тебе самому интересно будет ее в намазе читать. А еще прочитаешь тафсир, тадаббур, да, как ученые современные муфассиры советуют, мощная методика, когда ты не просто сухо заучиваешь, а ты открываешь и размышлять начинаешь. Поэтому Аллах же говорит: думайте, размышляйте, Коран для них неспослан и так далее. Чередовать нужно. Можно, да, привести еще пример. По воле Аллаха, да, такие обстоятельства сложились. Я только женился и почему-то без работы остался. И я нашел себе временную работу, чтобы как-то там пережить этот момент. Зарплата хорошая, но тяжелая работа. На складе мы кладовщиками работаем, грузчиками параллельно. Ночная смена. И жена мне готовит там манты, какую-нибудь еду. И у меня есть такая особенность: я разогреваю, потом стараюсь есть с наслаждением. Процесс сам по себе красивый, да, с ощущениями. А другие ребята, вот был один из них, ролл там привозит, быстро скипятил, быстро-быстро поел и уходит работать, чтобы объем поднять. Это очень важно на самом деле, да? Даже в поклонении хорошо взять тахарат, правильно взять такбир с хорошим намерением, наслаждаться молитвой. Не как там, как робот, да, механический. У нас же так сейчас происходит. И почему я эту аналогию привожу? Последствия какие были? Я увольняюсь, нахожу уже другую работу. И группа у нас в то время есть, как бы своя. Общаемся, и этот брат попал в реанимацию, с проблемой с желудком были. Понимаете? Поэтому везде нужна красота, искренний, эстетический такой подход нужен. Тем более в религии. Лично для себя подчеркнул, что бы ты ни делал, в этом есть поклонение, и ты должен быть в моменте. Да, здесь точно. И сейчас. Здесь и сейчас. Вот очень хороший принцип. Классный. А что делать, если человек чувствует страх перед Аллахом, но не чувствует любви к Нему? Это единое целое, да? Хауф, страх и любовь.
Это как одно целое должно быть, как два крыла птицы. Вот на одном крыле ты не улетишь уже, понимаете? Поэтому стараться нужно соблюдать баланс. И, к сожалению, опять же, через проповедников различных нам навязали только страх, что религия состоит из запретов, ислам что-то страшное. И это еще подхватили средства массовой информации. И молодежь действительно думает, это религия там средневековья и так далее. Есть один аят в Коране, где Всевышний Аллах говорит, сура Тоха, начальные аяты: мы не посылали этот Коран для тебя, чтобы ты был несчастен. Получается наоборот же, чтобы ты был счастливый. Хотя некоторые сейчас проповедники пытаются, говорят, всего один аят, говорит, о счастье есть в Коране. Нет, на самом деле много по смыслу. Да? Есть даже аят, где Аллах говорит, моя милость, она как бы всеобъемлющая. А есть в хадисе, у муслима приходит, что Аллах сказал, моя милость превосходит мой гнев. И в другом хадисе говорится, Аллах разделил свою милость на 100 частей и лишь одну часть отправил на этот свет, в эту дунью. И этого хватает, чтобы мать, даже животные, да, защищали свое дитя. Что говорить уже о человеке? Посмотрите, как курочка защищает цыплят, когда орел подлетает, например. Она готова до последнего биться. Аллах так заложил инстинкты, это его милость, понимаете? Поэтому стараться нужно сохранять баланс и часто напоминать нам друг другу, что Аллах, Он не такой, как мы думаем на самом деле. Сколько раз мы бы не ошибались, Он все равно готов простить нас, принять нас, понимаете? И дает шанс заново все начать. Аллах не такой, как люди. Он намного выше наших представлений. Вспомнил хадис, как пророк Мухаммад, саллаху алейхи вассалам, шел с сахабами, увидел женщину с ребенком и спросил, как вы думаете, сможет ли эта женщина кинуть своего ребенка в огонь? И тогда сахабы ответили, что скорее всего нет. Это невозможно. Это невозможно, это мать, это дитя. А тогда пророк Мухаммад, саллаху алейхи вассалам, сказал, что так вот знайте, что Аллах во много раз больше любит свое создание, нас, чем эта мать своего ребенка. Ну, к сожалению, вот, люди не всегда этого понимают. Опять же, навязчивые идеи грузят себя. И вот Аллах меня накажет. Нет. Проси прощения, будь искренним перед Ним. Но опять же, старайся не возвращаться к этой ошибке. Отсюда уже как бы прорастают другие проблемы последствия. Да? Процесс привыкания. И человек становится легок в религии. Это уже наоборот, да, вроде говорит, я люблю Аллаха, но уже он не боится его. Поэтому баланс должен быть. Следующий вопрос, Стас. Какие ошибки чаще всего совершают молодые люди в получении религиозных знаний? Частая ошибка, которую мы видим, это человек сразу все хочет узнать, сразу ему нужен ответ на все вопросы. И второй, он торопится касательно хукма, то есть торопится в отношении хукма касательно другого человека. Старается навесить, если он сам начал соблюдать, знает, изучает, что такое халяль, харам. И он очень строг бывает к другим уже, кто это не практикует, до кого еще худжа информация не дошла. Вот это вот проблема, когда ты торопишься, делаешь поспешные выводы, вешая ярлыки на людей. Вот огромная проблема. Поэтому я что советую молодежи? Никогда не торопитесь. Очень часто это говорю, потому что вот вспомните себя на наших ошибках, да, мы все это знаем же, когда вот где-то строгость к родственникам проявил, где-то к соседу. То есть есть такое понятие, да, вот эмоции, энергия у человека, как я уже говорил, да, охота донести истину, но нужна постепенность, опять же, да. Я от братьев такую мысль слышал, и она мне очень сильно помогает. Представьте, говорит, когда к вам кто-то обращается, негативно, бывает же такое, вот как в этом случае, или когда вы пытаетесь к кому-то обратиться, представьте, что вы обращаетесь к пророку Мухаммаду, саллаху алейхи вассалям, и как бы вы обратились. Я уверен, что вы в этот момент опустили бы окно и просто поздоровались. Да. И я сейчас пытаюсь это практиковать, сильно помогает. Особенно, когда ты едешь за рулем, ты просто улыбаешься своему брату, поднимаешь руку и говоришь, извини, и едешь дальше. Да, еще один совет хотел бы добавить, это муракаба и мухасаба, да, называется, для молодых людей, которые только начинают этот путь. Муракаба — это чувство наблюдения, да, то, что Аллах за тобой наблюдает. Вот простой пример.
когда ты заходишь, представь, вот ты к президенту зашел в кабинет, или, не знаю, к любому человеку, а там висит камера, и он наблюдает за тобой, да, и ты себя как ровно ведешь, ничего лишнего ты не будешь совершать. То же самое, да, вот как в хадисе про их сам пришло же, Аллах, Он видит тебя, все время видит тебя, наблюдает за тобой. Это муракаба называется. Вот это вот муракабу нужно ощущать, часто концентрироваться на этом. И человек даже в одиночестве, хотя он склонен совершать грехи именно в одиночестве, ты, зная то, что Аллах видит тебя, наблюдает за тобой, ты постесняешься это делать. И мухасаба — это давать отчет, размышлять каждый вечер, как мой день прошел. Была ли польза или вред для меня? Потому что есть аят же, да? Аль-Куран худжатун ляка ва алейк. Куран, он будет доводом за тебя, либо против тебя в судный день. Понимаете? Это образ жизни, получается. Поэтому нужно тоже размышлять и давать себе какой-то отчет, пока тебя не рассчитали, как говорит Омар. Спасибо большое, Устаз, за ответ. И в тему о получении качественных знаний. В онлайн-академии Нур Мубарак открыты курсы по изучению Корана на арабском языке. Здесь за 3 месяца можно пройти путь от изучения алфавита до правильного чтения Корана. Уже более 1000 человек завершили обучение, и более 97% из них после первого уровня читают Коран самостоятельно. Всего 20 минут в день достаточно, чтобы увидеть результат. Присоединяйтесь и вы. Подробнее об Академии вы можете узнать в описании подкаста. Следующий вопрос. Какую роль играет окружение в сохранении имана? Это прямое влияние, потому что посланник Аллаха, мир ему, говорит же, человек на религии друга. Да? Сухба, то есть общество, имеет прямое влияние на тебя, на твое поведение, на твои слова. Это очень такой важный момент в религии. Представьте, вот я же рассказывал выше, когда я работал среди простых ребят, грузчики, там мы кидали коробки. За 3 дня я кардинально начал меняться. Хотя я читаю намаз, заучиваю Коран в то время, попадаю в эту среду. До этого я ходил только с ребятами, да, на протяжении 2-3 лет в мечетях, со знающими, практикующими людьми, да, кто практикует ислам. А оказался в этой среде, в этом тоже польза была, но ощутил, что моментальную слабость имана, что ли сказать, так можно сказать. На перекурах они курят, за столом они матерятся. В первое время, если кертубулат, я предупреждаю, ребят, давайте не будем использовать нецензурную брань. Там курите подальше и так далее. Да, мягко как-то пытаюсь донести. В первый, второй день они прислушиваются, на 3-й день ты уже потихоньку привыкаешь к этим словам. Уже для тебя потихоньку нормой становится их вот эта нецензурная брань и так далее. Как они шутят между собой. Поэтому есть большая опасность, если ты находишься в обществе неправедных людей, в не всегда хорошей сфере, то это напрямую зависит, да, на твою веру, на твою религию. Поэтому нужно стараться всегда выбирать для себя хорошую среду. Да, самое дорогое, что у нас есть, это наша вера, как имам Ахмад сказал. Ее нужно правильно питать, то есть подпитывать хорошими вещами только, да. И еще хотел бы добавить здесь, да, немаловажный аспект, именно то, что касается нашего времени, социальные сети. Социальные сети — это мощь на самом деле, да, сейчас. Вот после того, как я начал вести блог, я понял, что это в принципе твой паспорт, да, в социальных сетях. Очень много дверей открываются на самом деле. Теперь какая опасность есть для молодежи? Вот мы же пример выше привели с пищей. То, что мой товарищ попал в больницу, в реанимацию. Если действительно без разбору человек будет потреблять разную пищу, то это чревато плохими последствиями. Да, человек инвалидом может стать даже. И тут то же самое. Да, что ты смотришь, кого ты слушаешь в социальных сетях. Очень много информационного мусора сейчас на данный момент. Разные проповедники, разная информация. Если ты без разбору, не советуясь со знающими людьми, будешь этот информационный поток весь принимать без фильтрации, ты духовно заболеешь. А это еще хуже, чем физическая болезнь на самом деле. Болезнь сердца – это большая проблема. Следующий вопрос. Почему многие наши братья и сестры чувствуют больше вину, чем радость в поклонении?
Ну, это опять же возвращается к вышестоящим ответам, ну, по моим, да, практикам, исследованиям. В отдел ответ вот много людей приходит, когда опять же человек поставил неправильные приоритеты, поднял планку, и второй аспект, до него неправильно донесли просто религию нашу. Да, изначально мы же говорили, милость Аллаха, она преобладает, его прощение, позитив и так далее. В наше время, к сожалению, многие люди, в том числе и проповедники, запретили даже вещи, которые мубах, в основе сами по себе дозволены, и даже некоторые желательные вещи. Поэтому что нужно делать? Нужно быть проще. Религия от нас не требует такой строгости, каких-то запретов, чтобы человек мучился. Наоборот, религия призвана сделать человека счастливым в обоих мирах. Часто задаваемый вопрос в комментариях. Я стараюсь жить праведно, пытаюсь сделать все правильно, но Аллах посылает мне какие-то сложности. На дуа нет ответа, да, Да. например? Что делать? Смотрите, здесь, возможно, человек, опять же, либо проблема с намерением, либо проблема в приоритетах, опять же, да? А еще бывает такой, человек просит то, что ему не положено на самом деле. Вот ты просишь, делаешь дуа, стараешься все правильно совершить, но Аллах не всегда же это дает, потому что Он мудрый. Он знает, в чем для нас есть польза, а в чем для нас есть вред. И если Он не дал, значит, ты, наоборот, на правильном пути. Потому что Он даст тебе эту вещь, и ты через эту вещь не пройдешь испытания. Возможно, испортишься, как многие люди. Қазақта айтады ғой, біреуге ақша берсең, талтаңдап кетеді дейді, мысал ретінде, тәкаппарланып. А есть люди с холодным рассудком, они все это правильно распределят. Для кого-то это наказание, для кого-то это испытание. А когда человек делает дуа, и Аллах не отвечает, он заменяет, возможно, это чем-то, что лучше будет для тебя. В этом и лежит большая мудрость. Вот так надо к этому вопросу, я думаю, подходить разумно. И я вспомнил тоже слова устазов. Когда ты просишь дунью, заработок, дом, машину, вместе с этим ты должен увеличивать знания. И только тогда, когда ты будешь соответствовать, ты получишь то, что ты просишь. Да. Лайық болу керек қой, а, адам. Тоже То, о чем вы говорили, баланс. Правое и левое крыло. Да. Поэтому фикулли халь, да, хайр, в любом обстоятельстве, в любом случае, мусульманин какой, в хадисе это приходит достоверно, его постигает благо, он что говорит? Альхамдулилля. И это для него сверхблаго еще. Когда его постигает испытание, он говорит альхамдулилля. Вот так мы должны себя вести. Если Аллах дал какую-то милость, мы увеличиваем шукр, да? Ля иншакартум ля азиданнакум. Если вы будете благодарны, я добавлю, говорит, Аллаху не жалко на самом деле. Но если что-то не пришло, тоже хайр в этом, значит, это в твою пользу опять же. Да? Ибо ситуация может оказаться хуже, если Аллах даст это, например, как мы выше сказали. На этом все. Большое спасибо, устаз, за уделенное время. Спасибо вам за то, что пригласили, вот раскрыли вот эти вот темы. Для меня тоже в этом есть польза какая-то. Альхамдулилlah.